Недаремно кажуть, що вчинки та справи говорять самі за себе. За цей рік ми зрозуміли найголовніше це те, що ми потрібні, і в будь-яку складну хвилину ми можемо розраховувати на підтримку та допомогу з боку поліції Донеччини. Зараз поліцейські це не той міліціонер, який був чи два назад. Дійсно, поліція сьогодні поняття функції. Которая в принципі определяє функції государства власті. Я пані, що при возникновінні тих і не вопросів стало більш близько аляція. Настільки все прозречне і явно. ми розуміємо, як ви ризикуєте заради на нас, заради нашого спокою на наших вулицях, і за це вам. низкий поклин и великое великое спасибо. Полицейские на линии размежевания – это люди, которые нас защищают, которые нас поддерживают и которые нам помогают. Это правопорядок, это оказание помощи населению и за У нас боевые действия не прекращаются, но, несмотря на это, организовано вооруженное патрулирование улиц. Мы видим, также молодые пары появились в вечернее, ночное время. Все это благодаря слаженной работе новой национальной полиции, которая поменяла символы, поменяла культуру, Прийшли люди, які готові міняти систему. І найважливіше, прийшли люди, які готові служити народу. Зараз э, сучасний поліцейський, це службовець, до якого можна звернутися з э, будь-яким запитанням. Після червоного обстрілу градус була розрушена музична школа. Коли генерал приїхав сюди, э, ми пошли посмотрети. Це було ужас. Артепіяна розбита, перекриття лежать. І коли він зайшов вже встановлену школу. Одна маленькая ученица стояла и плакала. Это, это не, это не пиар-акция. Сломалась скрипка. Детская скрипка. Не профессиональная, детская скрипка. И генерал Гручки сказал, в следующий раз приезжай, привезу скрипку. Его, мягко говоря, учителя, девочка, так, поддели. Ну, был. поговорил, поговорил и, и уехал. И он привез скрипку. Не знаю, где он я взял, купил, наверное, за среди. Я думаю, это не страдевальная, которая там стоит миллион. Купил скрипку. Но сказал такую интересную фразу. Она до сих пор суд в роде не работает. Что 180 детей ходят в школу музыкальную, жители Авдии, не боятся обстрела А суд мы не можем сюда принайти в город Дику. Судья боятся приехать здесь и вести свои, свои профессиональные деятельности. Вот, вот эти с этих паслов. Славится определенная картина работы неравнодушных людей. Здесь сидят офицеры, большинство из них приехали с той стороны, особенно в первых порах, приехали с той стороны ни квартиры, ни дома, ни семьи, ни зарплаты. Извините, в одних штанах и тут пистолет дали. Они тут из оккупированной Дебальцева, из Донецка, очень много. Но они не бросили Украину. Они не бросили свою специальность. Они приехали здесь работать. Напередок, как говорят вас. Это что? Есть разные люди, как бы, ну, когда становится тише, народу становится больше. Есть множество служб, которые вообще не появлялись в городе тогда, когда у нас было очень напряженно, несмотря на боевые действия, которые идут там совсем рядом. Правопорядок в городе обеспечивается, и это благодаря вот, и работающим здесь милиционерам, полиции новой и приданные силы, которые регулярно к нам приезжают ну, и оказывают там поддержку. Люди проверяются в тяжелых ситуациях. Есть много таких э, добрых изменений, э, улучшений, которые произошли в целом. У нас в регионе полиция сегодня, я считаю, достаточно динамично меняется. Просто сейчас такое время, когда немножко сложно. Да? Все только как маленький ребенок, он только начинает ходить. Вот я искренне желаю этому ребенку хорошо стоять на ножках, далеко идти и расти, расти, расти. Кожней родине, да есть полицейский, семейного затишку, благополучия, миру, мягкого здоровья. И, конечно же, всем нам мирного неба над головой. И от себя лично хочу сказать большое спасибо, что вы рядом, что вы есть и что мы вместе. Пусть вас хранит Бог, пусть в семьях ваших будет лад. Вы стоите у истоков истории, это история создания великой мощи полиции Украины. Наверняка, отправляя вас на службу, жены, матеря да, испытывают... Тривогу волнение. Благодарність вам від всіх нас, граждан нашого міста. Спасибо вам. Хотілося б, щоб вони ходили не з автоматами, а газом влучим куті, з дубінками, щоб не в камуфляже, а красивої формі, яка видала наша нова поліція. Ми вас любимо і підтримуємо. Дуже хочеться, щоб ви відчували нашу підтримку. Ми для цього робитимемо все. Дякуємо вам за вашу роботу і за вашу відданість для нас.